ВГ с вами канал Программ. Вы находитесь в гостях у меня Ага. И наверняка у вас сейчас утро. И вам нечего делать на завтрак. Если вы сейчас на диете или просто любите что-нибудь покушать такого, что типа не всякие мясо там, и того подобного, там яичницы всякие, я вам предлагаю сделать наш фруктовый салат. Нам понадобятся любые фрукты. Я взяла банан и яблоко. Нож взяла, чтобы их резать. Сахар взяла, чтобы немножко послаще. И еще на выбор можно йогурт. Я йогурт не буду использовать. И еще нам понадобится тарелка, чтобы складывать фруктовый салат. Не фруктовый салат. Чтобы складывать фрукты и сыпать сахар. Сначала мы убираем сахар в сторонку. Убираем, что мы потом будем резать. И режем то, что нам сейчас нужно. Я буду резать яблоко. Оно очень большое. Сейчас. И вот я пополам разрезала яблочко. Такое вот яблочко. Там очень много семян или косточек можно называть. Уже одна слетела. Сейчас буду еще напополам, только вот эту часть. Вот так. Поздоровайтесь с моей собачкой. Вот она моя. Девочка, скажи, я яблочко хочу. Я тебе потом, когда видео закончу, дам яблочко. Я, вот на кубике разрезала. Еще на части там порезала, а потом уже начала резать по кубикам. Мы убираем всякие косточки конечком. Я сделала так, чтобы не было никаких там косточек. И все. Вроде бы так. На совсем маленькие части нам не надо резать. И сколько вам захочется яблочек там, не обязательно фрукт.